Если вас беспокоит храп, то вы должны знать, что это не только неприятное явление, которое мешает вашим близким уснуть, но и серьезная медицинская проблема. Храпят люди по разным причинам, причем храп может быть как у малыша, так и у пожилого человека. На эту проблему не нужно закрывать глаза, если она стала назойливой в вашем доме. Перед тем, как узнать простой и эффективный рецепт от этого недуга, вам нужно разобраться, почему возникает храп и как соки могут помочь вам в борьбе с ним. Одной из наиболее распространенных причин храпа является избыточный вес. Каждые 10% лишнего веса увеличивают силу храпа наполовину. Поэтому советуем вам регулярно придерживаться надлежащей диеты. Отличным способом побороть лишние килограммы будет включение в рацион свежих фруктовых и овощных соков. Интенсивность храпа будет уменьшаться по мере того, как будут исчезать лишние килограммы. Избыток слизи в дыхательных путях является еще одной причиной появления храпа. Потребление фруктовых и овощных соков – полностью натуральный и эффективный способ, который может уменьшить выделение слизи. Как известно, регулярное употребление соков может побороть воспалительные процессы, которые вызывают выработку слизи. Фруктовые и овощные соки содержат большое количество витаминов, минералов и антиоксидантов, которые укрепляют иммунную систему. Сильный иммунитет помогает бороться с инфекциями верхних дыхательных путей, вызывающими избыточное производство слизи. Вот простой в приготовлении витаминный напиток, который поможет вылечить храп. Вам понадобятся 2 моркови, 2 яблока, 1 ломтик имбиря, 1/4 часть лимона. Как приготовить? Смешайте все ингредиенты в блендере. Пейте этот мощный коктейль по крайней мере 3 раза в день, и результат не заставит себя ждать. С уменьшением количества слизи в дыхательных путях и со снижением веса ваш храп будет уменьшаться и вскоре вообще исчезнет. Будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.